Накладываю руки на канал легкого и чуть-чуть плечи. Второй на стенку, а третий на постельку. Зона солнечного сплетения, зона невыраженных вовремя эмоций. Так как вы раненько спать не ложитесь и гневаетесь, вот это наше общество, не дают нам выражать эмоции. Очень удобно править шею, когда человек вот так вот прям лежит, он максимально расслаблен, и вся задняя нас поверхность спины, которая отвечает за энергию солнца, за энергию отца, она всегда расслаблена. Пальцы кладем под основание черепа, и я спокойно телом, своим телом и руками начинаю тянуть к себе. Буквально 2-3 секунды, отпустил, 2-3 секунды, отпустил, 2-3 секунды, отпустил. Как только я почувствовал пальцами, что мышца уже расслаблена, а показатель какой, когда голова начнет спокойно из стороны в сторону двигаться на все почти 90 градусов. Пока еще Лена не расслаблена. Значит, мы продолжаем эту манипуляцию делать. Накладываю руки на канал легкого и чуть-чуть плечи. Разворачиваю руки максимально, чтобы полностью была открыта грудная клетка. Зубки сейчас растисну. Угу. И вот голова, она должна вот так спокойно двигаться почти что до 90 градусов. Как только она двигается, можно идти дальше. На выдохе. Не помогай, Лен, не помогай. Угу. Выдыхай, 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 выдыхай. Ничего не делай, не помогай. В голову бросай, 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 бросай. Угу. Угу. Чем сильнее натянута вот эта жила, тем напряжение у человека мощней. Вот есть прям голову поворачиваешь, эта жила сразу в тонусе. Вот по этой жиле мы начинаем вот так пальцами греть ее, выдыхать энергию ян через пальцы. И как бы давать ей такой микро-микро массаж такой энергетический. Почему это появляется? Потому что у человека, если он что-то носит на одном плече, и со временем одна половинка шеи, она смещается. И компенсация, чтобы тело было относительно ровное, идет сразу с таза. Сумка на плече, таз пошел в другую сторону, чтобы компенсировать как-то. Проходит 5-10 лет, мы смотрим, таз искривлен, одна нога короче другой. И у человека начинает меняться судьба, потому что одна нога у нас связана с энергией рода матери, другая нога с энергией рода отца. А все дело в том, что человек привык просто рюкзак носить на правом плече. Вот и все. Поэтому, пожалуйста, носите все с двух сторон. Это очень важно. Не помогай. Не помогай. Вот эта сторона лучше. Видите, практически это не выпирает. Значит, надо сделать Лене вывод, что какая-то сторона у нее перегружена больше.
И микро такая стряска. Это очень полезно для мозга. Такая микростряска. Я прям поднимаю на 2 сантиметра голову, и она сама, видите, падает, голова. Особенно тот, кто много за компьютером работает, у них перемыкается, закрывается 6-й центр, аджни чакры. Он вот здесь находится. Точка. Бинду между бровей. Вот ее надо расправлять, давить на нее и расправлять. Но сейчас, наверное, можно сказать, у каждого первого. Потому что с мобильными телефонами мы с утра и до ночи с ними проводим. На зоне лба находится много меридианов. Канал тонкого кишечника, канал сердца, канал печени. Поэтому вот с утра я делаю вот такие вот простукивания по всему лицу. Это самая ленивая железа, щитовидная. Она самая ленивая, поэтому ее надо прям хорошо прихлопывать. Вот такое движение прям кистью по щитовидной железе. Кисти расслаблены. По состоянию шеи можно определить человека, насколько человек уже себя ухайдохал. И это не зависит от его возраста, а зависит от его толщины шеи. Насколько вот здесь вот болтается вот этот кусок большой или нет. Поэтому, когда вы умываетесь, всегда потом подстукивайте шею. Лицо не умывайте, не вытирайте полотенцем, а вот такие вот короткие движения. Это наша мочеполовая система, нижний подбородок. Это толстый кишечник. Нос, зона сердца и легкого. Здесь у нас почки находятся. И легкие — это хранилище печали, тоски. Поэтому очень важно, чтобы грудь у женщины особенно выходила вперед, так как этой грудью ей потом кормить детей. Чтобы печали и тоски не было у женщины на гормональном плане, надо держать осанку. Но вообще осанку надо всем держать. Раньше за осанку в школе били. Мне бабушка рассказывала. Брали палку и прям били в 1 классе. Поэтому у всех осанка была. Бабушка ушла в 94 году, прямая, с талией. Вот. Тетка тоже ушла в 95 лет, а мама до сих пор жива. Маме 96 год идет. Ну а мама делает цигун каждый день. 40 минут она занимается зарядкой. А в 75 лет ее разбил инсульт. И мы уже думали, она не выживет. Но вот 3 дня я с ней очень плотно занимался. Стучал по ней вот этими волшебными палками. Активируем тонкий кишечник у нас. Тонкий кишечник как раз работает сейчас, с часу до 3 дня. Это то время, когда нужно садиться за обеденный стол. Есть у нас каналы, которые отвечают за воду, когда нужно воду пить. Это канал мочевого пузыря с 15 до 17. И канал почек с 17 до 19. В другое время лучше жидкости не пить. И желательно уже после 19 вообще жидкости не пить. Чтобы крепко спать ночью, а не вставать. Не бегать в туалет. И после 21 часа уже закруглять все свои дела. А как он это проявляет? Идет первый зев. Первый зевок на потолок. Второй на стенку. А 3 на постельку. После 3-го зева надо уже лежать в горизонтали. Расслабляй локти, расслабляй.
Можно, Леночка, эмоции проявлять, да. Не молчать. Такая крапивка. Расслабляй руки, отдавай, отдавай. Ай. Отдавай руки, отдавай, давай, локти, да. Расслабляй локти, расслабляй. Зона солнечного сплетения, зона невыраженных вовремя эмоций. Зона желудка, зона 12-перстной кишки. Связана с точкой жизни Джу Сан Ли. Как раз Лена у нас водолей, это очень актуально для водолеев. Точка жизни и соответствие долголетия находится здесь и напрямую связана с желудком. Поэтому если у вас начинаются уже заторы венозной крови, начинаются они с печени, так как вы раненько спать не ложитесь и гневаетесь, но гнев этот иногда не выражаете вовремя, у вас начинается загибаться желудок. В желудке 4 кармана у нас. Когда эмоция не протекает, да, вот человек что-то хочет пикнуть, а ему так, или там денег не получишь, он так и молчит. Эти каналы начинают что? Сжиматься, сужаться. И осанка начинает меняться. Он вместо того, чтобы грудь держать, он ее начинает куда? Туда, вперед. Появляется такой горбик. Голова должна смотреть, она поднимается сюда. И канал Фэнчи, с которым мы сейчас работали, закрывается. И основная энергия, которая должна ходить по сушумне, это центральный энергетический канал вдоль всего позвоночника, перемыкается. И у человека начинаются мигрени. А дело простое. Сидеть за столом ровно, еду нести к себе, а не себя к еде. Почему весь Восток здоровый? Они принимают трапезу на полу, у них стульев нету. Они или в сукхасане сидят, или в ситхасане, или в падмасане. В общем, по-разному. Несколько вариантов. Женских вариантов одно количество, мужских другое. И вот сейчас мы эту точку жизни Джу Сан Ли Леночке тоже помассируем. Точка блуждающая от Луны, поэтому, чтобы не промахнуться, мы по этому месту вот так спокойно бьем. И простукиваем весь меридиан до самого низа. Привычка, знаете ли. Да. Да, вот это наше общество. Не дают нам выражать эмоции. Здесь очень хорошо нам сейчас пригодятся наши кнуты. Мы их складываем пополам и начинаем с тонкой структуры. Видите, тут кнут толстый, а вот здесь он тоненький.